Это пермский мишка. Он переехал из своего обычного места, вон оттуда, где он много-много лет стоял, очень в красочном месте. Мишку переселили сюда. Мишка теперь стоит не под елочками, нет, а один, совсем один. Да? Какой у него золотой нос, все трут его. А нос этот волшебный. Он исполнил столько моих желаний за 12 лет, которые я прожила в Перми. Да. Не зря у него нос блестит золотом. С новосельем, Мишка. Русский Мишка. Собачку зовут Вова, да? Ой, ты какой! Ласковый какой! Вот. Ой, у тебя прям так этот... Лене все животные тянутся. Добрый и снежный город Пермь.